Здесь заливали пару недель назад стяжку, а сегодня здесь просто доделываем бойлерную, потому что она была не готова. А так делается другой дом. С клиентами разговаривали, говорю, проливали, не проливали. Говорит, нет, ничего мы не проливали. Мы, говорит, на третий день начали штукатурить стены. Вот, говорит, стяжкой довольны. Будете у нас теперь все заливать. Тут отделочники, кто работают, они маяки ставят пластиковые и, соответственно, не вытаскивают их. Мы работаем оцинковкой, вытаскиваем их, замазываем, глинцуем. Так, швы здесь все порезано, по плоскости все посмотрел нормально. Здесь получается до 3 мм по всему дому перепад.